Так, здесь нам нужен, но питание. Кстати, а может быть предохранитель сработает? Ну да, тыкать предохранителем в дверь была плохая идея. Я пытаюсь до кого-то дозвониться. До кого ты там пытаешься дозвониться? Не знаю. Закажи пиццу, что ли. Ну да, у нас тут 49 тысяч долларов. Можем себе позволить. Можно себе сразу пиццерию купить. Как вариант. Вот тут вот Может быть. не заперто. Тут тоже было закрыто раньше, да. Так, вот тут вот давай сначала сразу открою, чтобы... Это кто стучал? Ну, я так понял, не ты.